Добрый день! Огромный привет вам из города Туапсе. Сегодня готовимся к Пасхе. Сочельник у нас, видите, вот такие дары из Черного моря. Рыба черноморская, камбала, 9 килограмм. Вот сейчас разделаем, а завтра будем разговляться рыбкой такой. Ой, сейчас же будет прямой эфир с Евгением Щелконоговым и Вячеславом Санниковым. Побежала смотреть, надо учиться, надо обучаться, надо же двигаться вперед. Хорошая рыбка, ой, все, хорошая рыбка.